Где вы родились? В Питтсбурге. Отец был шахтером. В детстве мне тоже пришлось работать. Я езжу по Пенсильвании только по ночам. Днем я не узнаю окрестностей. Отец не мог понять, зачем мне дышать свежим воздухом, мыться и читать книги. Когда вы начали играть? В армии. Я играл роль Ленни. В спектакле о мышах и людях. Отличный способ воевать. С этого все и началось. Отдав душу театру, назад ее уже не получишь. Да я и не хочу ее назад. Мне нравятся люди, которые выбирают свой путь. Каким бы он ни был. Вы очень хороший актер. Поймите, я не сомневалась в ваших профессиональных качествах. Мы прекрасно позавтракали. Давайте не будем все портить. Сыграем спички? Конечно, нет. Скоро будем в Чикаго. Я покажу вам Чикаго, которого вы никогда не видели. Театр и римская арена в одном здании. Мы успеем за 4 часа. Это совсем недалеко. Идемте.